Такой тоже здесь в зоопарке. Сейчас тоже зайду, сниму, покажу. Вот такие вот здесь птички. Вообще у них тут бегает. Кунчана. Знаете, кто бачит? Нет, кунчан называется. Подожди, рис еще. Рис. Зеленый, какой? Черепашка получается, видите? Тоже у них как чисто здесь все странно вообще. Конечно. С ростовским цирком это, конечно, большая разница. Мышница. Я не знаю, что это солодки. Клювы, конечно, не странные. Тут красиво. С таким клювом. Вообще просто. Как